А у нас тепло. Сегодня всего лишь -3. Скажи, нам хорошо, да, Кнопа Даша? Едим сено. Нас слегка, конечно, привалило снегом, но не так страшно, не так много, как в Москве и в центральной части России, да, Кнопуша? Мы пережили морозы. Сейчас нам очень комфортно. Жуем сено дальше. Двое уже проголодались, а двое там стоят, жвачку жуют. Сегодня подрезали им хвостики. Это совсем длинные были хвостики. Такой был хороший теленочек. А сейчас такой вредный бычок. Невозможно с ним, постоянно бодается. Он наступает вот так вот. И его только электровица останавливает. Которой, кстати, у меня с собой нет. Ну уйди от меня, уйди. Чего ты опять ко мне пришел? Вредина. Ты опять бодается, морда вредная. Уйди, ешь свое сено. Знаешь что? Жду не дождусь, когда тебя буду в котлетах лопать. До того вредный бык. Иди, ешь свое сено. Морда. Вот какой, а? Вгоняет меня и все. Не дает мне почистить. Около кормушки, около сена, рулона. Такой вот вредный бык. Свеженький рулончик. Закатили. Хватает он им на 2 дня. Все едят. Ну что, вкусно тебе? Еще вчера была отличная погода. Ну а сегодня уже насыпало, намело снег. Гребем. Еще с крыши съехал снег. С этой тоже скоро съедет снег. Та-дам! Вот такая вот картина. Снег с крыши съехал. Васька не знает, как пробраться домой. А я не знаю, как мы будем завтра отгребаться. Еще не весь снег съехал. Еще осталось. Вот столько работы у нас на завтра. Бедный кот пробирается домой. Так, вот у нас пурга уже. Метель. Вова пытается пробиться на тракторе с рулоном в кормушку коровам. Да, тяжело.
Снега все-таки подвалило. Плюс он рыхлый, подтаял, сырой. Трактор тащит. А ну, кыш-кыш. Сейчас нитки снимем, потом уже опустим. Вот такая погодка у нас сегодня. Прям так себе. Тепло, конечно, +1. Но такой снег противный. Наверное, так. Я думала, ты не доедешь. Буксовал. Куда лезет? Кубик, не мешайся. Они проваливаются, Ага. да? Падают. Да, они так проваливаются. Терпения нет, уже начали потрошить рулон. Даша, куда ты там? Даша, Что, кнопка? это кнопка. Так, там еще ночка идет. Еще одна стоит, ждет сена свежего. Так. Кнопа, не пакости. Даша, несу свою морду туда. Даша, морду убери. Сматываем нитки.
Вот 4-й идет. Да, Ноча? Ты пришла. Даша. Все туда морду сует в кормушку. Кнопа, не бодайся. Ну-ка, подождите все. Даша, уйди. Уйди. То по голове упадет тебе рулон. Даша. Ну-ка. Куда, куда? Ты, блин. Вот и все. Рулон в кормушке. Правда, еще со снежком. Свеженький рулончик. Закатили. Да, Милуша? Свеженький рулончик. Все едят. Манюня. Полный рот все едят. Свежий рулончик. Да, Милка? Малинка там с Тишкой. Вот они. Вот он, Тишка. Там Малинка. Стоит. Милуша. Милка, ты чего тут стоишь? Милка. Чего ты тут стоишь? Милушка, красотушка. Красавица. Чего ты тут стоишь? Ты же уже пила водичку. Мила. Все уже ушли. Кто в кусты, кто к сену.